Друзья, всем привет! После того, как я перебрал всю подвеску, источник шума у нас появился теперь в другом месте. Ну, как бы он не появился, он и был, просто подвеска гремела там. Но когда теперь подвеска в нормальном состоянии рабочем, теперь я слышу только вот этот вот сраный, дребезжащий, пердящий пластик. Короче, идея такая появилась. Взял 2 листа виброизоляции самой тоненькой. Вот. Хочу сейчас проложить центральный тоннель. Ну, в смысле, я начну с центрального тоннеля, посмотрю, что из этого вообще получится. Потом займусь дверями уже. Ну, в следующей серии. В этой серии я займусь центральным тоннелем только. По поводу торпеды, я вообще вот не знаю, стоит ли там делать, не стоит. Либо просто новую торпеду покупать, потому что она во многих местах поломана. И она также вся хрустит, скрипит. В принципе, из всего здесь она больше всего скрипит, хрустит. Вот. Как бы по поводу торпеды я вот не знаю еще. Не определился. Если будет замена, наверное, я тогда куплю торпеду, поменяю. Если не будет, ну, скорее всего, тогда придется вибры прокладывать. Точнее, даже, ну, где-то вибра, где-то шумка, чтобы прилегало все вот это вот место стыков поплотнее было. Смотрел я в интернете, как люди делают двери. Ну, в принципе, ничего сложного. Думаю, так же буду делать. Но сегодня, короче, занимаемся центральным тоннелем. Я думаю, листа нам на него более чем хватит. Даже, наверное, пол листа хватит. Сейчас положил под ноги, разогреваю на улице, на минусовая температура. Вот. Тогда сейчас камеру туда куда-нибудь и уже включусь. Будем разбирать. Погнали. Кстати говоря, вот этот бардачок тоже можно зашумить. Он, в принципе, тут мешать шумка не будет. Вот его тоже сейчас зашумлю. Но сперва давайте разберем дальше, тогда все сразу потом буду показывать. Итак, здесь мы все открутили. Тут всего лишь 3 болта, 3 гайки в смысле, на 13 ключом открутили. Теперь здесь сбоку есть заглушечки. Их снимаем, и там еще должно что-то быть. То ли саморез, то ли гайка, это опять же, я уже не помню. Короче, и все, больше тут ничего нету. Погнали дальше снимать. Открутили, там, короче, находится у нас 2 болтика под головку на 8. В общем, самое главное здесь уронить под сиденье хотя бы 1 болтик, чтобы потом задолбаться его оттуда вытаскивать. Но теперь осталось только снять здесь. Снимается он просто на себя. Вот так вот
Простенько все. Готово. Вот эта херня у нас вся в руках. Дальше все проще. Вот эту теперь штуку снимать, ну впереди которая, в смысле, ее просто на себя, вверх на себя. Только нужно машину заглушить и перевести в паркинг. Ой, паркинг, этот селектор в положение, наверное, там подальше, короче, в двоечку, чтобы не мешалось. Вот эта штука теперь у нас тоже в руках. Видите, какая тут хлипенькая. Сам Бог велел вибру проложить, чтобы она была пожестче. Короче говоря, я подумал, поскольку здесь неудобно снимать и делать, я давайте сделаю вот эту часть и тогда включусь, покажу. В общем, начал делать здесь, с этой вот штуки начал, с бардачка. Вот так вот наклеил небольшой кусочек. Хотел показать, что получается. Как бы так сделать. Вот, допустим, слушайте звук здесь. И слушайте там, где нет тут еще штуки. Короче, разница огромная. Сейчас здесь вот чуть-чуть маленькие кусочки налеплю. Здесь вот, внизу вот здесь вот. И в принципе готово. Итак, в общем, ящичек я вот этот бардачок, в смысле, вот этот маленький сделал. С этой стороны вот так вот, с этой стороны. Вот так вот. В общем, здесь много не нужно делать. Так, заглушить места. И все. Оно слушайте. Отличный глухой ящик получился. Здесь внизу не надо делать, потому что здесь достает до той. И здесь, ну, в принципе, тут все глухо получается. Короче, ящик в сторону откладываем, продолжаем дальше. Вот с этой вот частью. Вон, кстати, лист лежит. Короче, как сделаю вот этот. Решил такими вот листьями вырезать. Небольшими. Чтобы можно было полосочками резать и прокладывать. Вот так удобно получается. Не нужно тут целый лист, например, ложить. Не, кто хочет, может положить целый лист. Но лучше вот такими вот кусочками отрезать небольшими и выкладывать. Оно удобней. И в принципе понятно, что где нужно, тут где не нужно. Вот, допустим, может быть получится так, что здесь положил, здесь и здесь. И все, она уже глухая стенка получится. Больше ничего не нужно. Зачем переводить просто так материал, который в принципе не дешевый. Вот, это у нас что-то рублей 200 с лишним стоит лист. Я взял 2 листа, с учетом того, что я буду двери делать. А 1 лист я решил потратить сюда. Но я думаю, что тут останется. Лист большой. Короче, хорош лялякать, погнали делать. Сейчас я сделаю вот эту часть. Самые глухие, самые вот эти вот дребезжащие места, это вот это вот. Вот. Сейчас сделаю, тогда включусь, покажу. В общем, вот так вот получилось у меня с этой частью. Бока сделал вот так вот, пепельницу чуть-чуть вот на донышке сделал, заглушил. Вот там вот внутри, вот там вот сделал. Как я и говорил, в принципе не обязательно делать целиком все. Вот смотрите, оно уже не дребезжит ничего, все глухое. Если то, что тут крепушечка сломана, может быть, в ней там еще дребезжалка стоит и все. А так, в принципе, все отлично получилось. Экономия материала плюс результат. Ну, не, конечно, если бы обклеить ее целиком, может быть, оно лучше было. Хотя, ну, я сомневаюсь. Вот можно здесь сделать.
Потому что здесь все, везде все готово. Вот здесь, если достану, наверное, листик сейчас туда налеплю. Правда, плохо туда подлазить будет. Попробую сейчас тоненькую полосочку туда сделать, на всякий случай. Хотя оно здесь уже не требуется. Я думаю, с этой частью я больше заморачиваться не буду. Тогда переходим к основной, вот к этой. Короче, я вот это еще не делал, хотел показать. В общем, поставил на место, чтобы не мешалось. Смотрите, прикол. В общем, вообще отлично. Там внутри вот те, то, что есть, не задевает ничего, все работает. То есть все отлично. Ничего не мешается, нигде ничего не трет. Все. Как будто такой пластик, но это ППшный или какой он там, мягкий, хороший. Сразу стало приятней, комфортней. В общем, погнал приступать. Вот, кстати, слышите, да, звук? Потом покажу, что получится. Вот так вот у меня выходит пока. Разобрал здесь все, чтобы и сюда сделать, и сюда. Удобно было подлезть сюда. Здесь я поправил резиночку вот эту вот, потому что у меня средние плохо нажимались, а оказывается здесь не в том месте стояла резиночка. То есть тут лазили. Увидел тут такие вот липучки. Это штатные, они здесь так и должны быть. Из минусов то, что здесь все крепления вот этой вот херни поломаны. Это просто огромный минус. Я сфоткал номер на всякий случай. Если вдруг будет, куплю тогда, поменяю. А так, смотрите, вот стенка. Вот такая вот с одной этой пластиночкой, да. Здесь пустая стенка. Смотрите результат. Надеюсь, слышно. То есть уже с одним листом очень хорошо получается. Думаю, сейчас еще один сюда, и более чем достаточно. И здесь также два сделаю, чтобы симметрично достаточно все было. В принципе, можно будет с этой стороной закончить. Может быть, еще посмотрю, что здесь. Металл вот этот вот зашумлю. Хотя он, в принципе, мне кажется, не зашумится. Или зашумится. Ну так, внутри, наверное, да, парочку пущу. Полосочек, и все, и хватит. Короче, включусь. Покажу, когда что-нибудь изобрету. Так, в общем, закончил я здесь с этой консолью. Смотрите, короче, вот тут. Вот тут, вот тут. Вот здесь вот два. Здесь по два больших листа. Ну и вот там вот кусочек. Не знаю, может быть, сейчас сюда вот. Хотя смысла нет. Ну, да, ладно, давайте сюда тоже сделаю. Маленький кусочек. Вот. И, в общем, вот такая вот увесистая у нас конструкция получилась. Достаточно тихая. Результатом очень даже доволен. Сейчас еще вот это немножко подшумлю, тогда буду все собирать на место. Итак, в общем, все собрал. Ну как собрал, еще не до конца, не закрутил, просто поставил. Вот что получилось. Даже вот этот кусочек зашумел. Единственное, вот тут вот пустовато. Но из-за этого кусочка я уже разбирать не буду. Хрен с ним, пусть тут так уж и будет. Даже вот здесь все хорошо, везде все глухо. Но по сравнению... Короче, разница огромная. Есть смысл заняться торпедой, но поскольку она вся поломанная, пока даже не знаю, что делать. Если не найду замену торпеде, тогда будем разбирать также, шумить, делать. Но это будет еще, наверное, не скоро. Следующие действия у нас будут дверные карты. Будем прокладывать. Ну, там я уже покажу, что я в инете нашел. Так же самое сделаю. Как раз будет у нас и шумка. Зашумленная дверь будет потише. И вибра. Дверная карта будет потяжелее, она упрется.
Короче, все собираю на место, закручиваю. Итак, в общем, все я собрал. Приятно удивлен по поводу виброизоляции, так как никогда в жизни не пользовался такой штукой, вот. Поэтому удивлен. Очень хорошо все получилось. Реально намного глуше звук стал. По расходам материала, получается, у меня вышло, ну, пол листа. Даже чуть меньше. Наверное, на полоску меньше. Вот. Но это зависит от того, как делать. Если прям все там облепить, то лист, может быть, уйдет. Смотря как кто будет делать. В общем, в принципе, результат есть. Вот за пол листа, да, есть результат, причем отличный результат. Очень хорошо. А так все, пластик потяжелел весь. Такой хорошенький весь стал, в отличие от погремушки, которая вот эта вот пустая есть. Он даже подумал, вот эти вот пластиковые элементы тоже бы, ну, неплохо было бы заделать. Заднюю полку тоже можно было бы сделать. Вибр какую-нибудь тоненькую, да, положить там, ну, или, в принципе, задняя полка, даже не знаю, может быть, шумка просто, чтобы она на мягком лежала, не дребезжала там. Она бывает, там побрякивает, хотя она прикручена там. Можно вибро сделать. Ну, я даже не знаю, как лучше посоветовать. В принципе, смотрите сами, но результат реально есть. В следующей серии я планирую с дверьми разобраться, хотя бы передние сделать, посмотреть результат, и тогда уже буду приступать к задним. По поводу торпеды, вот я тут, ну, реально сомневаюсь. Если найду в цвет торпеду, тогда я куплю ее, зашумлю, да, и поставлю. А так, получается, снимать ее, шумить. А тут, чтобы снять ее, это, по-моему, нужно руль будет снимать. Потом центр весь тоже снимать, потому что там есть два самореза, ну или болта, как там называется. Вот. В принципе, бардачок у меня снятый, поскольку там тоже крепления поломаны. Вот. Ну, делов будет много, там на целый день, наверное, уйдет. Это нужно прям с самого утра выходить, чтобы светло было. Сейчас время у нас 4:30, да, получается, 4:20 даже. А на улице уже темно, я свет он включил. Все, как бы уже ничего не поделаешь. Вот так вот, ребят, такое у нас видео получилось сегодня. Не забывайте подписаться на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.